видео мы будем разбирать шапка такоры, наверное, так называется. Но для меня, как я говорила, это как советская шапка. Тогда очень это было модно, актуально, так скажем. И мне всегда вот эта шапка я видела всегда махровой ниткой, потому что раньше так и было. Разные цвета, даже оранжевый больше носили у нас в Армении, помню. Поэтому я всегда вяжу, из махера нитка. Ну, если вам махер каким-то образом не нравится или не, или аллергия, или что, можно любая другая нитка. А я в прошлом году много их продала, и именно, не знаю чего, красного цвета. Красный цвет, наверное, классика под все идет, поэтому. У меня на канале есть мастер-класс английский резинка по старине, как моя бабушка вязала, я так вяжу. И мне больше нравится. К сожалению, у меня сейчас в наличии нету этих шапки, которые я с накидом тоже вязала. Все равно мне нравится вот этот вариант, потому что этот вариант более стабильно, более ровненько, чем с накидом. С накидом там больше можно путаться, если начинающий. Все время надо напряг, чтобы помнить, какой накид, какой не накид. Еще мне накидом, знаете, чего мне не нравится? Смотрите, как ровно полотно со всех сторон. А там надо чуть-чуть стараться как-то так, чтобы не косило. Вот эти бороздки, они могут косо идти в итоге. Поэтому этот вариант очень легкий и мне нравится. Если вам надо будет вот такую шапку вязать, можете переходить, посмотреть. Я отдельно вот этот узор снимала, потому что это не только для такоры, а много чего от этого круговой английской резинкой можно вязать. Вот, не будем утомиться, будем разбирать. Смотрите, у меня нитка, вот пряжа вот такая. Не знаю, у нас в магазине, наверное, уже не привезут такую пряжу. Но здесь мне это больше нравится, чем ангора, то, что я вяжу эти палантини, потому что здесь больше натуральный продукт, как говорится, 40% натуральный, 500 метров. Мне очень нравится. Если вы хотите что-то другое, нитку вязать, значит где-то ориентироваться 250 метров, потому что я на 2 нити вяжу. И смотрите, с одного мотка осталось буквально несколько метров у меня. Вот. Можно было это тоже ввязывать. Иногда я так вяжу, что вообще заканчиваю. Но так получилось. Хочу сказать, что это очень удобная шапка. Почти всем идет. Это мое мнение, я так вижу, понимаю. И очень бюджетная тоже, и тепленькая. Если сильно мороз, наверное, не пойдет. А так, здесь 2 оборота. Будем завернуть, и пойдет и зимой. У нас зимой не так холодно, но вполне это возможно. Иногда девочки мои считают, что это жарко. Поэтому это без подклад, без ничего. Как я вязала, узор уже сказала, в описании будет. А потом как вязала. Сначала набирала 70 петель. Вот если, пару петель можно здесь меньше делать. Я на 4 вязала. Но эта шапка я вижу тоже, чтобы чуть-чуть большовато, добротно так. Так красиво. Если сильно будет тянуться так, оно уже некрасиво. Поэтому я в прошлом году много вариантов пробовала, остановилась на 70 петель. И здесь английская резинка, здесь тянется хорошо, много размеров здесь попадут, и 56, и 8, и 4, и так далее. Можно носить как бы типа безразмерно. Как я вязала, набирала 70 петель.
Сначала вяжете первый налевой ряд просто лицевой изнаночный, замыкали круг и начинаете второго ряда уже как узор получается. Там все, я рассказала, узор там все понятно. Вяжите, если у вас вдруг нету 40 сантиметров леска, можете вязать даже на чулочный, не знаю, как вам удобно. И у меня 40 сантиметров есть, очень-очень удобно. Если что, возьмите. Сейчас есть сначала, как они модные были, очень дорогие были, никак не найти. Сейчас китайские есть, мне устраивает, я так вяжу. Вот, смотрите, как у меня получилось. Некоторые вообще больше 40 сантиметров вяжут. Мне хватает, смотрите, я вязала вот 36 сантиметров просто по кругу. Потом начинала делать макушку. Вот макушка, смотрите. Макушку я как делала? Вот после этого 40 сантиметров или 36, мне 36 хватит, а кто-то 39 делает, 37 делает, это не так суть важно, пару сантиметров туда-сюда. Потом по кругу все петельки я вязала по 2. А уже не английская резинка, я здесь уже обычно 1 на 1, как обычную резинку вяжу, чтобы здесь грубо не получилось. Все по кругу вязала по 2. Потом еще пару рядов вязала просто по рисунку. Опять по 2 вязала. После того еще 1 раз. 3 раза вот по 2 вязала. И иголкой собирала остаток петель. И замыкала круг. Сильно тянула. И все. Здесь получается очень даже красиво, смотрите. Вот. И 2 оборота. Если кому-то не нравится 2, можно делать 1, только уже будете меньше вязать там макушки. Смотрите. И здесь ничего фиксировать не надо. Кто как хочет, как желает, так и вот это 2 оборота делает. Мне очень нравится эта шапка. Моя старшая дочка вообще насчет шапки вредная. Но это нравится очень. Еще хочу сказать, что у нее волосы глянцевые. Что не вяжу, меньше вяжу, больше вяжу по размеру, они все летят у нее. Не знаю чего, из-за того, что волосы глянцевые. А эта шапка хорошо держит. И я считаю, что это тоже классика, универсальный. И под шубу пойдет, и под пуховик, под все. Вот. А еще ширину хочу сказать, у меня сколько получилось. Но здесь амортизация очень хорошая. Вот в спокойном виде где-то 22, да, даже 20 с половиной. Ну, здесь амортизация, смотрите, очень хорошая. Вот, на эту шапку больше рассказать нечего. Это легко и просто. Переходите узор, посмотрите. Если что-то непонятно, обязательно пишите. Это бюджетная, красивая, модная шапка. Пишите, вяжите на здоровье. Вот такие дела. Еще одна готовая работа у нас с вами есть. Если вот такая идея понравилась, пишите комментарии, подписывайтесь на мой канал. Будем дружить, будем вязать вместе. Вяжите, как я, вяжите еще лучше. Всем пока, до новых встреч.